Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:15, и я опять с вами. Сразу, что у нас по погоде. Погода сегодня, в общем-то, была неплохая, но холодная. Сейчас на моем градуснике всего лишь плюс 7 градусов. Прочитала такую информацию, что прям сильные заморозки или уже морозы надвигаются на нашу страну. Ну, посмотрела по прогнозу на наш город, у нас вроде бы нет. Ну, вообще, конечно, уже очень холодно. Сегодня хоть и не была на улице, но Рома заехал, смотрю, знаете, как зимой прям залетает. Холодно, холодно. Ну, будем надеяться, что это ненадолго. Хотя слышала такое, что в этом году зима будет очень суровой. А еще вот такое происходит с электричеством. Ладно, не будем о плохом, будем надеяться на то, что должно все быть хотя бы более-менее. Что у нас по обстановке? Обстановка, можно сказать, терпимая. Во всяком случае, еще раз повторяю, буду повторять постоянно, в нашем районе громкого ничего слышно не было. Отдаленные бахи были, писали, что что-то летит, то ли на нас, то ли пролетает. Слышала бахи, но очень-очень далеко. Хотя это может быть наш город, только где-то окраины. Информации пока никакой не нашла. Спокойной такую обстановку, естественно, назвать невозможно. Это такая, знаете, в ожидании чего-то плохого. Вот так я назову. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, ну а наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Сегодня я снова в спальне, потому как заехал Рома, они там с Андреем разговаривают по поводу машины. И думаю, ладно, пойду, уединюсь в другой комнате. Чем мы сегодня занимались? Сегодня думала приготовить классные пироженки, но не получилось. Занялись с Андреем разборкой кое-каких ящиков. Начала с одного, и потом пошло-поехало. Знаете, так всегда и бывает. Вытащила другой ящик, открыла третий ящик, и пошли мы с Андреем перебирать. Что выбрасывать, что перекладывать. И так полдня мы с ним провозились. На вечер сварю картошку, сделаю толченку, котлеты есть, капусточка маринованная еще есть. На ужин еда будет. Ну, а завтра, может быть, что-то и придумаю. Хотя завтра, опять же, наверное, не получится, потому что завтра к нам приедут переключать интернет. Я вам уже говорила, пока, во всяком случае, пока с Киевстара я хочу уйти на более стабильный, более лучший интернет. Ну, уже потом, когда нам его подключат, я вам расскажу обо всем. Так что вот такие дела. Да, приготовила сегодня еще домашний майонез. Не собиралась. Почему я его приготовила, можете посмотреть дальше. Я показала, хотя я уже показывала, как я его готовлю. Но все равно, кто не видел, кому интересно, смотрите дальше. Хотела сказать пару слов. Попадаются часто очень такие комментарии в плане: Лена, зачем вы что-то покупаете? Зачем вы что-то делаете? Зачем вы туда тратите деньги? Зачем туда-сюда? Все равно ведь придется уезжать. Или еще хуже пишут, знаете, не хочу даже озвучивать. Неужели вы не понимаете? Ну, то есть выгляжу я, грубо говоря, глупо. Так вот, хочу ответить. Не настолько я глупая, и не настолько мы вообще глупы. Все мы знаем прекрасно. И как продвигается фронт, и где что, все, во всем мы в курсе. Все мы прекрасно понимаем. Просто сейчас мы еще не выезжаем, поэтому так легче жить. Занимаясь обычными делами, покупая то, что и раньше мы покупали еще до этой войны.
отвлекаешься, переключаешься. Я уверена, что большинство людей это понимает. Ну а те, кто пишут, я думаю, вы заблуждаетесь, что я настолько глупа. Так что вот это то, что я хотела сказать. Ну вот, Буся, для тебя, что ли, полочку освободили? Домик. Домик. О, вот так бы она залезла, наверное, и там бы лежала. Так что не тебе будет полка, наверное, а ей. ага. Андрею не хватает полок. Освобождаем. И, в общем, у нас здесь такое делается. Освобождаем ящики, перекладываем. Андрей сидит. Вот показывает себя. А ну, давай ближе. На О, работе. на работе когда-то, да. Красавчик. На мою рабочую пульту. Да, уже нету ни пульта, ни работы. Так что вот этим мы сегодня занимаемся. Тут на выход много чего. Тарелки все мои, боже, сколько этих тарелок. Выбросить же жалко. И отдать. Отдавать тоже не хочется. А вдруг я еще буду заниматься в интернете, на сайтах. Вряд ли, конечно, но надо все поскладывать куда-то в одно место. Так что вот так. А вот что нашел Андрей. Заводской Это какой календарь. год? 14-й год, да? Да. Заводской календарь сделали. Смотрите, какой был календарь и Андрей наш. Вот так вот. Память. Ну, вот там надо где порванное отрезать календарь тут, а эту оставить для памяти. Да, было дело, было. Решила сегодня сделать салат на маску из морковки с плавленным сыром и чесноком. Все уже натерла, кинулась, а майонеза у меня нет. Вот это и весь майонез. Что делать? Буду делать домашний и вам покажу. Уже показывала, но покажу еще раз. В высокий стакан или банку влила растительное масло, добавила одно яйцо. Сразу же сюда добавляю соль, сахар, горчицу готовую и уксус. Погружной блендер погружаю прямо до самого дна, так чтобы яйцо оказалось под блендером. И включаю потихоньку, начинаю взбивать. Продолжаю взбивать потихоньку, по чуть-чуть, блендер приподнимаю. Как можете видеть, уже вот поднимаю блендер вместе со стаканом. То есть уже все густеет. Просто мне неудобно одной рукой. Сейчас я вот так приподниму. Видите, уже насколько густая масса. Я еще немножко, несколько секунд повзбиваю. Просто чтобы сверху вот эта жидкая часть соединилась с майонезом. Ну вот в итоге получается вот такой вот густой. Смотрите, он даже не спадает с ложки. И очень вкусный майонез. Немножко мне уксуса не хватило, я добавила. В общем, можете по вкусу. Когда уже взобьется все, попробуйте. Если не хватает соли, уксуса, то добавьте. Соли здесь предостаточно, а вот уксуса немножко мне не хватило. Я напишу в описании количество ингредиентов. Все, майонез у меня есть. Вот смотрите, как он выглядит. Отличный домашний майонез. И, честно скажу, получается он всегда из любого масла. Раньше я делала из олейны, сейчас из того, которое я покупала в 5-литровках. Самое обычное простое масло. За несколько минут майонез готов. Оставшийся майонез накрою пакетиком, потому что такой крышки на стакан на этот у меня нет. Поставлю в холодильник и завтра
его расходую, потому что срок хранения домашнего майонеза небольшой. 2-3 суток, не больше. На сегодня, друзья, все. На данный момент, на эту минуту, вроде бы в городе все тихо, но сирена, слышу, гудит. Хотя сирена гудит постоянно практически, но все равно, знаете, как слышишь ее, все равно уже никакого спокойствия нет, хотя его нет вообще. Будем надеяться на то, что все будет тихо, а там как Бог даст. Всем желаю скорейшего наступления мира, всем добра, здоровья, тепла. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.